Мы украинцы, проживающие в Испании. В это время очень обидно, что в момент, когда в Украине случился переворот, когда люди боролись за свои права, за отставку правительства, которое оборудовало народ. В этот момент Россия в лице Путина решила воспользоваться трудной ситуацией и сделать свои дела. Мы понимаем, что теперешняя война в Крыму это спланированная акция России против Украины. На мой взгляд люди, которые хотят жить в России должны ехать в Россию, а не бороться за раскол Украины. Сейчас у нас слово бандеровец стало для меня синонимом патриот. Если хотите, я бандеров. Я русскоговорящий из России. Я против войны. Я знаю, что меньше всего России нужна война. И больше всего нужна свобода. И спасибо Украине и украинцам, что дают нам пример того, как нужно бороться за эту свободу и как нужно ее добиваться. Я сама из Беларуси и вельми пильно сорчу за из Украины. Я вижу, что Россия просто користается ситуацией, чтобы забрать для себя часть Украины. Я хочу, чтобы Украина была целостной, чтобы Крым остался из Украины. Вот, слава Украине. Я из Беларуси и я против войны. Я из Испании, а я поддерживаю Украину. Я тоже против войны. И creo que los problemas deben de solucionarse de otra manera. So I came here. today to support the ukrainian cause and to give my big note to the russian invasion i came here as a neighbor from the south as a romanian this is not local this is more international we should take action against this uh, um, violence and uh, russian troops out of ukraine Последние две недели, смотря на то, что происходит на Украине, я все больше и больше видел то, что произошло в 1991 году в Латвии. И вспоминал события января 1991 года в Латвии. Очевидно то, что в России еще очень много людей, у которых ностальгия по имперскому прошлому. И явно видно, что Путин один из них. Когда люди на Красной площади праздновали ввод российских войск в Крым, я думал, где же они, Сахаровы, Солженицыны, Боннеры, 21 века России? Где совесть русского народа? Я думал, неужто национально-шовинистическая тьма опьянила тоже их разумы и нет больше совести в русском народе? Но когда в конце прошлой недели я увидел, что там демонстрации тоже против аннексии Крыма и войны с Украиной, я понял, что не все еще потеряно, что в России есть люди, у которых есть совесть и которые не поддаются пропаганде путинской машины. Путин шовинист. Его цель, я так думаю, войти в историю как Петр Первый для российского народа. Но, к сожалению, я думаю, он войдет в историю как Гитлер и как Слободан Милошевич. Те, которые объявили, что под лозунгами защиты своих этнических братьев оккупировали соседние страны. И которые пролили кровь многих невинных людей. В лучшем случае он войдет в историю, как Сталин. Мне очень больно и грустно смотреть на мой народ украинский, который самый лучший, его обманывают, используя его доброту, веру, настраивают друг против друга. Мне очень больно, когда я говорю своей сестре, которая живет в Севастополе, хочу объяснить ей что-то. Я говорю, поедь к папе, где она выросла на Западной Украине. Она говорит, ты что там бандеровцы стреляют. Мне очень больно разговаривать с ней. И не могу. Я надеюсь, что правда восторжествует. И не надо бояться, надо идти вперед с правдой. И вера нас спасет. Хочу поблагодарить всем людям, которые это смотрят, которые это слушают. И заохотить их дальше смотреться, и слушать, и читать, и глубже шукати правду. Тому що знання і розповсюдження правди не нам і не миру перешкоджують. Я сама з Західної України і хочу навести дуже легенький приклад: як у мами усі діти одинакові, і мама шкодує всіх своїх дітей одинаково, так само в нас в Україні, всі нації і всі регіони одинакові. Давайте будемо єднатися. Давайте будемо братами і сестрами на віки. Я із Під Києва, з Білої церкви. Всю життя розмовляла на російському мові, але я не хочу, щоб Україна розсеєдналася. Я за єдину Україну. Я хочу звернутися до російськомовних українців, які проживають на східних регіонах нашої держави і також в Криму. Я народилася в маленькому селі на Сумщині. Все життя проговорила на українській мові. Але і в дорослому віці я переїхала до Києва. І напротязі дня я могла декілька разів говорити на українській мові, на російській мові. Мої діти народилися в Києві також, маю родичів в Рівному. Мій перший чоловік, він росіянин із Новосибірська. І я ніколи навіть не задавала собі таке питання. якою мовою мені розмовляти. Это было автоматично И читала, и писала, и спевала. Я на різних мовах. Як мої діти, так і я рахую, що чим людина більше знає мову, то це краще. Я русскоговорящая украинка из Киева. У меня в семье мама говорит на русском, папа говорит на украинском. И что теперь? Как я буду их делать? Пожалуйста, не надо меня защищать. Пускай Россия заберет свои войска. И, пожалуйста, Украина, Будь крепче и соединяйся. Я с Харьковым. У нас нет проблем языка. Мы русскоговорящие. Никто нас не притесняет. Мы украинцы. Мы едины. Мы не хотим войны. Сейчас очень страшная ситуация, потому что мой город на границе с Россией. Возле границы, 40 километров от нас, сейчас находятся русские танки и нам страшно, потому что вторжение может начаться в любой момент. Наши мужчины, наши сыновья, наши близкие идут добровольно в военкоматы записываться в армию. Это правда, потому что я живу недалеко от военкомата. И он пожалуйста, если можно, не нужно нас защищать, Россия. Мы свободный украинский народ, мы хотим мира, мы хотим жить в одной единой Украине. Самое обидное, что многие русские, большинство из них, искренне считают, что они спасают Украину, что они спасают русский народ, который притесняют в языке. Я сама из Украины и никогда не говорила на украинском языке, хотя училась в университете и знаю родную мову. У меня есть много родственников в россии у нас э, с ними сейчас полное непонимание я не могу достучаться и объяснить им, что все не так К сожалению русские сМИ исковеркивают информацию и говорят русским людям о том что бандеровцы и фашисты решили захватить власть у нас но не говорят о том, что миллионы мирных граждан, обычных людей выходят на площади. Я сама жила в Киеве, у меня очень много друзей. Все мои друзья поддерживали Майдан и были там с первых дней. И я знаю не понаслышке о том, что там люди, которые действительно переживают за свою страну, они а фашисты и никакие не бандеры. за бандеровцев, Мене напевно більше, ніж кого зможна назвати бандерівцем. Я із Львівської області. І батьки мої живуть буквально на кордоні з Польщею. Але це не зовсім так, бо тому що я вважаю себе віруючим чоловіком, а для віруючих людей немає українців, немає росіян, іспанців. Ми всі народ. Народ божий. І зараз я би найбільше хотів звернутися до росіян. Я работал в России, я около пяти лет проработал в севере после университета, я служил там, и я знаю этих людей. Не вся Россия хочет войны с Украиной. Мы привыкли, Россия нападает, не Россия нападает, нападает Путин и его правительство. И мы не должны их отождествлять, потому что если так, то мы все Януковичи, мы все Пшонки, потому что это было наше правительство, которое нас до этого довело. У нас, к сожалению, есть небесная сотня. Я желаю россиянам, чтобы у них не было этой небесной сотни. Я желаю, чтобы у них были свои герои, но чтобы эти герои вернулись домой, чтобы они могли сказать матери, здравствуй, мама, обнять жену, поцеловать ребенка. Вот диванные защитники сейчас сидят, смотрят по телевизору, им так безопаснее. А потом придут и скажут, мы тоже были. Вот эта это черствость, это равнодушие приводит к тому, что люди страдают. Колесо истории мажется кровью. Кровью людей, которые творят эту историю. И наши ребята смазали это колесо кровью в Киеве. Я обращаюсь еще раз к россиянам, чтобы они использовали тот момент, пока это колесо вращается, пока эта кровь не засохла, чтобы они использовали это и сделали у себя то же, что мы сделали у себя в Украине. Потому что они имеют на это право, потому что на Майдане погибли и россияне. Чтобы эта кровь не была зря пролита ни для них, ни для нас. Мы должны говорить тогда, когда мы можем. Мы должны делать то, что мы можем. І тоді правда зможе. Покинити. Дорогі наші українці, я дуже дякую Богові за ту можливість зараз звернутися до вас. Хочу сказати, що я зі Львова, тобто я сама справжня Бандерівка. Я вірю, що ті люди, які зараз не розуміють насправді, що відбувається, вони все-таки в кінці кінців зможуть знати всю правду. І так як сказав Господь, що шукайте правду, і правда зробить вас вільними. Так само і росіяни, якщо вони будуть шукати правду, вони також зможуть в своїй країні навести порядок, скинути Путіна і зажити щасливим вільним життям, коли кожен має право говорити те, що він вважає за потрібне, коли він може пишатися своєю країною, а не так, як сьогодні більшість росіян, які дійсно мають ганьбу і стиль за те, що відбувається в їхній країні, і дуже багато людей. которые поддерживают и знают правду об Украине. То есть это все, что говорится в СМИ, не все люди воспринимают как правду. Они действительно искренне поддерживают Украину и просят в молитвах мира для Украины. Мы также поддерживаем, потому что у нас нету, как сказал один мужчина, я полностью поддерживаю, нету никакой национальности, и мы хотим мира. Я хотел бы вернуться до всех словами Шевченко. Мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, Не волі вірість між чужими і не оплаканий своїми, волі плачу, чи вмру, і все з собою заберу. Малого сліду не залишу на нашій славній Україні. На нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, що Україну злі люди присплять лукаві і в вогні її украденою збудять. О! Не однаково мені. Тому я закликаю всіх, щоб нам всім не було однаково, що відбувається в Україні. Не будьмо байдужими. Я сама з юга Востока, з Маріуполя, родний город Луганськ. Мій папа покольний русский з Белгорода. Мой Мій муж з Закарпаття. И когда был Советский Союз, я объехала весь мир, я жена офицера, и никогда не было проблем, чтобы проблема была в языке. Мне нравится украинский язык. Я всегда, вы помните, в школе читала Тараса Шевченко и при Советском Союзе, и сейчас все его мысли воплотились. Нерадостные сегодня праздники. Прийшов враг наш дом. дорогі українці, голосом народу говорить Бог. Ми з вами одна нація, це людина. Нині світу потрібна любові, щоб не споки загинув зі злом, не забудем пролитаї крові, і зігріємо свічний теплом. О Боже, матір ненька, ми твої діти на землі. Так безчисленними гріхами наповнили серця свої. Рятуй нас, облагає мати, сина свого облагай, щоб послав нам благодать на нас і український край. Ми вже не хочемо грішити, о, мати дива, ненько, здив. Ми хочемо ближнього любити, щоби Господь і нас. Любовь. Кто, если не ты, кто, если не я, кто, если не мы, сделаем первый шаг. Мы не хотим войны, мы объявляем мир.